Сейчас раздеваться не надо. Да, я уже встала и стою. Для Для Матиоса. Свободу <свят> Украине! Слово <свят> Украине! Слово <свят> Украине! Слово Украине! Слово Украине! Слово Украине! Відносно пушка Володимира Анатолійовича було затримано на лінії розмежування 9 великих вантажних автомобілів під час його розгляду буде розголошення відомості військового розслідування, які можуть вплинути і розголошення, вплинути на подальшу досвіду розслідування. Закритий розгляд. Ви вважаєте, що потрібно закрити розгляд, тобто без преси, чи взагалі без інших осіб, які не являються учасниками. Без інших осіб, то без інших які не є учасниками. Гайба скажіть од правду.

И поэтому то, что сейчас здесь происходит, это просто недоразумение. Это какой-то слив, его просто подставляют. За его спиной прячутся настоящие коррупционеры, воры, провокаторы. Вы понимаете, кого мы защищаем? За кого мы там вообще воюем? Вы останетесь здесь до конца? Да. До конца перерыва. И я, и ребята, мы все остаемся здесь. Я привезла сюда ребят Шарлана. Они все останутся здесь. И мы будем поддерживать нашего компания. Нормально. Еще можно. Это видео четвертого ВОПа, вот сейчас вот можете посмотреть там, то есть, ну, Перекрыта дорога была тогда, то есть это, проехать туда дальше нельзя было. Это вообще четвертый опыта это самое дальнее место. Вот, смотрите, смотрите, вот как можно проехать? Вот через. Там дорога, там, там не видно. Вот я не думал, там что это. Сейчас, сейчас, сейчас. Передам. Это вот первый выезд, это снимаете, конец да? дороги. То есть дальше минные поля, как бы и дальше, ну все разрыто. Это конец села, как бы дальше идет ну, трасса на Донецк. Там дорога закрыта, там перекрыта, все перекрыто, перекопано и все заминировано. Там сидят, стоят электронные мины, которые приходящие рядом фура взорвется просто-напросто. Идет фальсификация, и за счет фальсификации броня этого и И комбат столько стал, как три месяца. Он, он за солдат всегда стоял. А вы думаете, вот такой, Потому что он один противостоял командиру бригады которые там и занимались этой трантамбандой. Не смогли там, да, Личинскому, не смогли там убрать. Хорошо, сделаем тут, потому что связи там идут аж к самому Киеву и, скажем так, с нашими горе-генералами связи идут выставляет фейковую информацию, виде аудиозаписи разговора какого-то Сани и Леши. Я вам скажу, как командира, ни голос Сани, ни голос Леши не похож на голос командира батальона. Где полтора миллиона или там миллион двести, которые взялись с плечи? Где эти деньги? Где доказательная база, которая должна быть? Если есть, если человек совершил преступление, то должна быть доказательная база, и тогда делается все должно в правом поле, а не просто забирать человека и обвинять его непонятно что. 6 КПК України наявність такої підозри е, е, не дає можливість слідчому судді обрати вам будь-який запобіжний захід, крім тримання під вартою. Значить, суд, вам, е, суд відмовив прокурору в обранні запобіжного заходу будь-якого, тому що всі інші до вас неможливо не обрати при наявності такої підозри. І вам обрали обов'язок прибувати до слідчого прокурора, слідчого судді, суду із встановленою періодичністю в розумні строки. Тобто ви за першою вимогою прокурора або слідчого повинні з'являтися до них. Батальйон! Це або не доказна, або не обґрунтована. Ну, просто як-то не понятно, в чём, на чём состоялась, ну, на чём там розвалилась. Ну, розкажіть, я у вас планами, ви що наміряно доказувати? Ну, конечно, наміряно, потому що я з чесним ундиром я хочу сохранити.